Очередная распаковочка растюшечки. Вот так вот пришло. Вот так вот. Пришли растюшечки. Будем распаковывать. Давай ты Давай. Как ты? Стой, ты немножко. Ангеле помогает распаковывать. Посмотрим, какие у нас тут растения. О, так это какой-то тут подарок, оказывается. Неожиданное. Неожиданное, приятное тут. Аж даже 4 подарка. Ты посмотри. Не поняла я. А ну-ка, давай распаковывай. Доставай. Каждый в один. Боже. А тут они связаны между собой. Смотри. Так. Подарок. А, одна, наверное, в подарок пошла. Здесь на одном написано подарок. Не помню даже, что я выписывала. Вот так вот. Ну что, достаем. Честно признаюсь, я не помню, что я выписала. Это новый сайт с зелеными растениями. Я не помню, что я выписала. Ну, судя по всему, я 3 выписала, потому что 4-я в подарок. И при том, что вот она в подарок. Вот она в подарок. Какой-то переросточек. Крупненький такой. Подарочек. Не это маленький, а именно вот это вот прелесть какая. Спасибо. Спасибо. Еще 2-я часть этой же посылки. Шло одним заказом. Внучка-помощница. Очень хорошая помощница у меня. Любимая помощница. Во всех случаях. Вот здесь вот даже смотрю. Вот здесь разрежь. Что-то пахнет. Как вкусно пахнет? Да, тут что-то пахнет. Я уже не помню тоже, что там. Ой, ну это ж большие такие растения. Я ж чуть-чуть всего выписала. А, тут мята, шоколад. Смотри, еще. И мята. Ой, это капусточка, получается, декоративная. Это мята. Рассада мшатки криспи. Рассада дельфинариума Magic Fountain. Вот это вот нам снимать не надо. А ты можешь загнуть вот так. Загибай. Вот Загибай там. Натяни. Так вот. В общем, Вот короче. это рассада мшанки криспи. Да, Всего. это своего рода такой мох. Мшанка, надо же. А сколько я ж их? 7. Ага, ну да, 7. Вот 7, а 8 получается мшанка в подарок. Короче, мята, здесь должна быть шоколад и мята оранж. Вот здесь вот мята, шоколад и оранж. Да. А это что это такое? А ну-ка. Это у нас рассада брасики Нагоя White, наверное. Брасики, сколько их там? Одна. Нет, это Ну, значит, лаванда бандера. где это дельфиниум? Вот это дельфиниум. И лаванда где-то должна быть. А, вот она тут, наверное, лаванда. Вот тут вот. Разовьем дальше. Так. Это листья мяты. Базилик. Нет, не базилик, это листья мяты. А это шоколадная, да? Ну, это... Я в шоке. Такие большие растения. Вот это вот уже мята. Шоколадная реально. Реально шоколад? Ну, не сильно шоколадная, но чувствуется, маленький привкус есть. Ой, а запах какой. По вкусу она вообще мятная, освежающая. Вот это вот нормально, это фигня. Не заказывайте. Не болтай ерунды, мне понравилось. Привкус это апельсина. Базилик. Ну, это же надо же, вот такие... Высота же, это же сантиметров 50, А это наверное. кушать можно? Нет, тут цветок такой. В общем, Спасибо. получается, это мята у нас. Мята, шоколад. Мне вот это вот понравилось. Это Шоколад, мята. Вкусно. шоколадная фабрика. Боже, сколько ментола. Вот Это у это нас вот более ментол. мята, оранж. Мне по запаху как базилик. Кстати, тут видно и фирму. Название фирмы. А ты ссылку в Тоже. описании на фирму. Тоже на сегодня есть в Ютубе. Тоже сантиметров по 30-40, наверное. Это у нас лаванда. Ну, Лавандочка. давай
Вкусно пахнет. Лавандочка, лаванда, бандера. Даже в честь Бандеры есть лаванда. Где вторая лавандочка? Вторая вот. Вот лаванда Alien Size. А еще долго, наверное, буду привкус. Ай, Она должна быть белая, по-моему. ого. А бандера, по-моему, должна быть розовая. Бандеровая. Мшанка. Вот это вот мшанка. В подарок дают. Заказывайте 10 штук, вам дадут в подарок. Да 7 штук заказала, у меня одна в подарок пошла. При том, что не маленькая вот это в подарок, а самая наверное, такая если от густая. 5 Вот штук. это она густая. Это, наверное, если от 5 штук Что такие заказывать. вот интересные? Что это такие у нас? Какашка. Не знаю, Геля, я снимаю видео, что ты такие слова? Не знаю, это какая-то интересная. Вот так вот, вот так вот. Вот так вот. Такие у нас растюшечки. Это дельфиниум. Прячь ту коробку, Ангель, чтобы в кадре ее не было даже названия. Убирай. Чего? Это дельфиниум. А, это ты распаковал. Тоже я не помню какой. Вот. И это брасика. Это такая, получается, декоративная капусточка. Она Она не для салата. Она не для еды, она для Декора. декора, для сада. Вот. И брасика Нагоя Уайт. Это белая какая-то. Она есть разных цветов. Очень красиво. Серединка потом будет, получается, Вот такая. корешки торчат. Ну да. Ну так хорошо. Земля хорошая. Сайт хороший, я вижу. И главное, что они только вот недавно послали, оно прямо аж течет. Вот эти Иди в душ, горшочки иди. тоже крутые. Можно их так оставить. Даже на один только пришел погнутый. Это Не, уже ну сама новая шанка, она своего рода как мох растет. Она пойдет у нас, получается, между туями будет расти. Там естественный мох всегда. Вот тут червяки. Нет, тут фу, что за блошки бегают? Тут куча мелких паучков бегают белых. Так это ж свои живые существа, что получается. Ничего страшного. Блевут. Тоже получается переселенцы. Все. Спасибо большое. Очень классно. Очень классные Ссылочку растения, в описании. такие большие растения. Вот, у них есть и предзаказ на осень. Но есть растения, которые можно и сейчас сажать. Ого, надо При том, что всё при правильном уходе можно даже пион пересадить в нынешнее время. Они- Вот. И при правильном при уходе, и даже те растения, которые только осенью, под осень пересадки делают или сажаются Нельзя, она с аж мокренькая рассадой. пришла. Они, наверное, с пульверизатора саму коробочку пшикали. Ну, как обычно в таких вот теплицах верхняя получается подгнивший чуть-чуть листочек. Спасибо большое. Вы не просто обрадовали, вы ж нас шокировали. За рекламу ждем скидку. Да не болтай ерунды. Вот так вот. Зато у нас братика будет. Мы, знаешь, сколько лет с мамой покупаем семена, все хотим ее свою вырастить. Брасик это Есть кто? такая розовая такой. серединка, есть такая Вот я оранжевая серединка, такая фиолетово-розовая. Мы все мечтали с мамой. А есть желтая? А, да, А оранжевая. теперь получается, уже не буду я сажать, я просто буду вот так вот выписывать. Вон какие хорошие кусты. Спасибо. Плотненькие такие. Успехов вам.
Мои цветущие поля, ворвался ветер одиночеств. Ромашки замерли, земля остановила лепет сочный. Застыла к ночи без тепла земли цветущее движенье, а с ним вода. Она текла ручьями с самого рождения. Ларец с доспехами открыт. Стоит пред ним печальный воин. В душе не воин он, пит, но час настал великих войн. Эскалибур в траве густой горит на древнем камне ярко. Уйти бы в вечность на покой, да предстоит опять бой жарко.